Всем привет. Друзья, всем привет! Канал Vice Family. Выбрались мы с Арсеником на рыбалочку снова, с ночевкой, может быть даже с двумя, на речку. На это же место. На это же место, где и были. Посмотрели мы здесь другие места, тоже прикольные, но почему-то нам это как-то ближе к сердцу. И смотрите, тут какая-то секретная тропинка. Пойдемте сходим. Не пойдем, мы же там крапива всякая. Не, давай попозже. Ага, только штаны потом наденем. Угу. Колбасы съедем. Попробую бросить. Может получится. Попробуй. Нет, не получилось. О, смотри, какой красивый камушек я нашел. Ну-ка, иди. Как котлеточка. Ой, какой запах хороший. Какой пошел, как котлета. Ага, понюхай. Рыбе нравится такой запах-то. Как, с чем она с запахом таким? Не знаю. Какой-то вот такой интересный запах. Можно понюхать еще? На запах как кокос, да? Ну да, что-то. Ну что, хорошо, замешалось все. Ну, смотри, Сегодня у нас я его когда обнюхаю, такой красивый. Дунаев лещ. Ракушки! Будем ловить леща. Ракушечки. Тут мидии. Угу. Кто-то мидии ловил. Все, давай-ка, наверное, Что, вот это устанавливать? попробуй. Знаешь, где ее надо? Да, можно его тоже оставить? Он же зеленый на попке, а смотри. Пожалуйста, пожалуйста, Сенька, здоровья. А верит серое, значит сломанное. А оно не сломанное. Да. Вот такая вот история у нас с тобой, да? Интересная. Так, ну что такое? Там. Где на шашлык? О, посмотрите, начал. Арбуз? А, блин, забыл. Эй, пахнет вкусно.
нелепо порезался. Шампура в терке маленькие продаются. Будьте с ними, друзья, аккуратнее. Какой. Блин, огонь еще горит. Рано. Вот так. Шашлычок по-босяцки. Ну, пока сегодня некогда чуть-чуть. Здесь вятку можно перейти пешком, здесь глубины-то нету. А, реально? Угу. Только если раков постречать пару. Не знаю. Там раки водятся. Там все водится. И акулы. Что-нибудь бывают вятские акулы. Какие вятские акулы? Че? Так это же вятка. Ага. Так вот, вятские акулы. Это не голодные дети Заполярья. Не может шашлыка дождаться. Хлеб ест. Кушай, кушай. Хлеба нам не жалко. Что тут у нас происходит? Потихонечку жарится все равно. Никуда не денется, все пожарится. Много жарить не стали, нас двое. Сейчас чуть-чуть пожарим, потом прожгем прям углей побольше и пожарим еще. Вот это вот блок головы и вот это вот блок корпуса. Вилку надо? Просто перемещаться. Да, конечно, что ты думал? Понял. Я чё, Ну там тогда не начнем. Там рыбу ловит. Не понял. Ты как меня ушатал-то? Ну, пап, идите все сюда! А меня ты почему не позвал? Потому что ты и так здесь. Так. И надо бы ему, дорогая, разок леща дать, и лень как рукой снимет. Вкусно. Так, Так, вкусненько. вкусненько. Так и должно быть. Ой, ну что? Ой. Чайник. Угу. Реально вкусненько. Бери уже руками. Не горячий. Вилку надо? Просто перемещаться. Да, Понял? конечно, что ты думал? Понял. Я чё, Ну руками тогда не беру? начнем. Да, весь кусок-то не надо было.
Видишь, вот его когда снимаешь вовремя, он прям мягкий, сочный. А мы постоянно его пережариваем. Поэтому он сухой, прям он же жарится-то его, чуть-чуть ему надо. Совсем чуть-чуть. Ну что ж, рыбалка продолжается. Время 3 часа дня. Мы с Сенькой на берегу. Сейчас снова солнышко выйдет. Ветрище, конечно, сильное очень. Но зато нету ни комаров, никакой живности вообще. Ноль. Но солнышко. Вновь на этом месте. Река Вятка. Вот, одна поклевка была, ну как-то скочила. Вот, остальные пока молчат. Здесь вообще река очень мелкая, ее можно, там он людей я видел, прям вброд переходят и спокойно до того берега. Это обмелела Вятка, ее затянула песком, всяким мусором. Так что так. Ладно, продолжаем рыбачить. Короче, кидаем зажигалку в костер. В ней кончился кремень. Как бы убежать-то самому быстрее. Видал? Прикольно. А как там она разрушилась? Взорвалась. Реально? Видел, как было? О, давай еще. Так все, нас одна она была. Блин. Нифига прикольно, да? Да. Короче, решили маленько поваляться. Время 4 часа. Жарковато на улице. Поэтому... Хорошо. Что случилось? Да блин, я бежал, хотел прыгнуть, тапок спал, я перепрыгнул у ракушки и об камень какой-то ударил. Вот я тебе про это говорил, что надо быть аккуратнее. Крови нету? Нет. Так. Интересно, кто там? Что есть? Так. Какая-то рыбешка. Ну что, с первым уловом. На сало. Молодец. Авушки. Да. Вот такая рыбешечка. Ну не знаю, не знаю. Его же с лодки только. Так, Сень, аккуратно. Аккуратно. Угу. Годится. Там может стайка как раз. Кто-то там сидит опять. О, это серьезный. Фига себе. Прям очень серьезный там сидит. Тихо, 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 тихо. Сюда, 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 сюда. Уа! Сенька!
Ну, на парика. Что, рыбеха? Походу будет улов. Улов. Еще главное эту точку не потерять, да? Так, куда-то туда кидал. Ага, так и есть. Так, теперь надо все делать быстро. Ну что тут у нас? Шашлычок, часть вторая. Много ли нам надо, да? С малышом. Уголечки прям вообще классные. Ждем? Конечно. Выбрать хочет. Нифига. Такой же, как в прошлый раз. Да. Голавль. Я тут толстолобиком его назвал. Голавль это. Ага, ну только у него лоб больше, и у него такой. Да, тот? Да. Блин, огурец, ребята, пипец. Прикольный рэп я считал. Ага. 4 яйца этого огурца. Блин, огурец, ребята, пипец. Прикольно же? Да, соус. В природе. Еще? Давай еще один еще. Угу. Все. Шашлычочек. Голова у тебя дырявая. Ну что, время у нас 4:30. Вот на борту у меня, значит, крокодил 1,8, крокодил 2,4 и крокодил 2,7. Вот эту я закинул прям под берег, эту закинул чуть-чуть дальше. Ну, пока ловится то, что под берегом. Ох, там щука гуляет, надо бы на спиннинг переобуться. Так, ну этот прям далеко-далеко закинул. Ну, наверное, я сейчас возьму спиннинг. Ну что, время 7:30. Поклевок мы не видим. И зато 2 рыбы словили. Ну, 2 рыбки есть, да, голавлика. Как Вот у нас одна катушка вышла из строя. Одна катушка вышла из строя. Вот осталось 2 палки. На одной Тверская, на другой классический фидер. Так что будет сегодня у нас баттл Тверской кормушки с классическим фидером, с поводком примерно сантиметров 40, наверное, 50. Вот, ну посмотрим. Вот, часов до 12, наверное, половлю. Если ничего, то лягу спать. Часов до 3-4 утра. Потом встанем, попьем чаечку. Надо там еще мяско дожарить. Дожарим мяско, поедим. Ну и, наверное, будем потом собираться домой. А пока ловим рыбку.
ловить. Yes, I can. Don't bring me down. But I'm feeling this one. Don't bring me down. Don't bring me down. Down. Don't bring me down. Ну что, всем доброе утро. Время где-то 4 час утра. Встал я в 2:30, уже не мог уснуть. Лежал. Думаю, ну все, пора вставать. Встал. На крючках, соответственно, ничего. Все съели. Ну, перебросил. Попил чаечку с греночками. Маляшка еще спит у меня. Вот, ну, собственно, сейчас будем пробовать ловить рыбу. Пожелайте нам удачи. Где-то здесь щука билась. Пила хвостом. Решил я спиннинг не доставать прям с этой палки. Это есть. Дергал. Ну, я так не играю.
куда кидать. Кто шумел? В общем, взял я все-таки спиннинг. Взял Челленджера Strike Pro. Здесь где-то ходит щука. Ямка видно. Тоже был ночью. Нет. Мне, кстати, тоже казалось, что был дождь. Это просто шум деревьев был. Да я знаю тоже. Доброе утро. Доброе утро. Ой. Сейчас я сам посмотрю. Сейчас водичка закипит. Нормально выспался, 8:20. Да. В прошлый раз не выспался. Ну, в прошлый раз ты что-то, да, тебя птицы здесь разбудили. Фу. Ты сколько рыбы поймал? Вообще ни одной. Ни одной поклевки не было. Я уж тут что только не делал. Папа, рыбы живые со вчерашнего? Да, конечно. А мы приедем и их в ванную туда? Да зачем? Я хочу. Ну, раз хочешь, значит, пожалуйста, в ванну запустим. А чтобы они поплавали немножко, и мы засолили. Ну да. Мне тут тебе надо сделать чаечек красиво. Раз. Вот так вот. Сеньки чаечку намутим. Шампура, конечно, жестокие. В пятерке покупал. Разрезал палец. Будьте аккуратнее. Они их не обрабатывают никак. Ага, мяско жарится. Пожарим. Греночки. Так, что-то здесь. Вот это греночки сейчас будут. Мама дорогая. Класс. Мяско. Не отпустилась сюда. Опустилась вода. Было легко подниматься. Да. Я это тоже заметил. Ну что? Ну что, друзья. Собрались мы. Провели здесь ночь. Вчера день.
С утра не было ни одной поклевки, ни одной. Просто все. Вот, мы сюда приехали, здесь вот кто-то нам оставил дровишек. Вот, мы уезжаем, тоже весь мусор с собой забрали. Оставили тоже дровишек, кому пригодится. Вот, ну, собственно, спасибо этому месту славному. Не знаю, по рыбе так, как бы, наверное, сюда мы не поедем больше. Вот. Ну и, конечно, на связи Попова, Арсеник, канал Vice Family. Всем хорошего настроения, на связи. Пока.